Привет, ребята! Меня зовут Николай, и сегодня я вам расскажу одну из возможных причин стука в гуре, когда рулем крутишь, там что-то стучит. Ребята, появился характерный звук в рулевом. Вот когда руль крутишь, что-то стучит. Думаю, будет слышно вот так вот сейчас. Это получается, я думал сначала, что у меня гур накрылся. А потом, когда посмотрел, решил вам показать, чтобы вы сразу так не думали, что надо бежать гур менять. Вот, если видно, сейчас я телефончик подведу поближе. Вот, лонжерон полопался. Ну, сама вот эта балка, на чем крепится с этой стороны и с той. То есть это надо будет снимать гур и приваривать пластину. У меня подобная ситуация была на синей Ниве. Там тоже делал таким образом. Сейчас залезу снизу, покажу, как там снизу оно. Ну вот, ребята, я уже открутил. Колесо снял, чтобы было более-менее видно. Вот тут вот, видите, дыра прямо. Вот, дырка, оно все болтается. А ну-ка вот так. Ну-ка, сейчас, подождите, попробую увеличить. О. Вот. Видите, оно тут прорвало. Но это проблема на всех Нивах, что оно тут рвет. Тут эта проблема, видимо, от прошлого хозяина. Видите, тут пластина стоит. Это ремонтная пластина, которая была установлена прошлым хозяином. Он, видимо, где-то на мастерскую, может, заезжал. Я ж не думаю, что сам это так додумался сделать. Сейчас с этой стороны. Вот она. Вот эта вот пластина уже установлена. Вот ремонтная. То есть получается, что я уже не буду снимать рулевой редуктор. Я прямо вот так вот зачищу сейчас до металла здесь все. Обварю с этой стороны, с той и с улицы. И потом обратно все закручу. Но если у вас такая будет проблема, вам придется снимать редуктор. Даже не снимать, но по крайней мере болты повытаскивать, чтобы вставить такую пластину. Она продается в интернете, там недорого стоит. То есть вставите пластину и потом пообвариваете ее. Вон там трещина. Вон там вот. Все, и приваривать надо при затянутом редукторе, чтобы отверстия все совпали, болты все надо, чтобы стояли, чтобы потом не было проблемы, что болты не подходят. Так, ну вот, ребята, все заварил. Сейчас я вам покажу. Это я просто уже начал обтачивать. Это вот здесь вот так вот все тоже было потрескано. Это я начал обтачивать. Думаю, надо сначала показать. Сильно там не ругайтесь за мои сварочные работы, потому что я не сварщик. Я только учусь. Так. Вот. Сейчас увеличу. Вот один шов, а вот второй. Ну, я думаю, держаться будет. Сейчас покажу с другой стороны, как я это сделал. Вот эта пластина там приварена. Вот этот шов идет. На самой пластине вот этой ремонтной там есть отверстие. Это если вы будете снимать этот рулевой редуктор, тогда вы и эти отверстия тоже надо будет попроваривать, чтобы оно крепче держалось. Ну, на этом, я думаю, все. Сейчас я пообтачиваю все, что лишнее, все, что где торчит. Ну вот, ребята, стука нету.
рулем крутишь, уже ничего не стучит. То есть ремонт прошел удачно. На этом будем заканчивать. Кому что непонятно, пишите в комментариях. Все, всем удачки.